Опа! Всем здравствуйте. Че, взяли, короче, мы газель. Короче, очень такая подуставшая, но это дело техники. Встречайте. Короче, пиздец, вообще пиздец был. А я вчера немного постарался. Теперь не пиздец. Новый. Абсолютно. Тут лежал, короче, линолеум, я его вырвал нахуй. Вот он надо будет нормально все вытащить. И заебись все. Чё? Смотри, там, что идешь? Короче, тачка, что там, 44 тысячи пробег. Пропала искра лет 10 назад. Ее искали по всей машине. Ну, ты там снимал, да, сейчас там все разобрали. Даже сиденья разобрали. В сиденьях ее искали, тоже не нашли, короче. Короче, горе электрики не могли разобраться и бросили все. Она 10 лет простояла, мы ее притащили. Теперь мы, говорим, механики будем ремонтировать. Да, именно. Ну тут еще видишь, надо, короче, ее сначала собрать. Все промыть, прочистить. Так вот она искра это паук. Все. Ты вот только на него-то посмотри, какой он довольный, что ему с газели придется. Спичка, зажигалка и ваша? Он же не горит. Ну, чуть-чуть слегка. Тёма поливает огород. Ты чё, чайка? Полил такой, чё? Че, все идеально чисто. Мокро. С тряпкой хули, в любом случае надо проходиться. По верхам хотя. Гордость полными вагонами, золотыми погонами с юга дуют молодые ветры, разрывая в клочья облака. Не забыли шлют издалека с дома мама. И не последняя любовь, а по небу бегу. Взяли мы газель. Да, это, короче, газель у соседа. Здесь Саша. Она простояла лет 10, да точно, может даже больше. Там что получилось, это новая машина. Они, ну, тогда, конечно, была новая. У нее там что-то на 2000 был ремонт и пропала искра. Потом вроде что-то подшаманили, заработала. Вот поездила, потом она снова пропала на 44. И ее так и не смогли найти, разобраться. Электрика путевого, видать, не было. И все, они ее оставили. И никто и не занимался. Так что частично ее хотели разобрать, поделать, подшаманить. Разобрали и бросили, короче, и все. И там вообще, ну ты сам. Ну да. И сейчас мы попробуем, короче, ее завести. Там, правда, запчастей еще не хватает, дядя Саша не все отдал. Стартера, генератора не хватает. Сейчас будем что-то думать с этим. Тёма, Ау. покупай мне стабилизатор, блядь. С такими дорогами снимать невозможно. Сейчас мы что, едем за маслом? Сейчас, да, посмотрим, что где-то, масло, не масло, запчасти сколько стоит, узнаем. Посчитаем, посмотрим. А вот что еще. Ну все, будем пробовать сейчас остановить, короче, завести. Главное нам ее запустить, чтобы она заработала. А косметика это тут херня дела. Ну да. Нам надо сейчас техническую часть сделать, чтобы она работала. Вот так что Нашла коса на камень, идет война на память лет.
Что делаешь? Держи стартер. Держишь стартер? С юга полными вагонами. Включил, клемму поставил? Зачем? Что, поставили аккум? Слушай. Да, она туго получается. О, есть? А? Светится. Светится. Что светится? Ручник? И все? Ну, панель должна загореться. Ты зажигание включил? Ну и ладно, теперь все, давай, скорыщи. Да? Скорость выключена. Ну-ка, пускай. Сейчас надо проверить, Ром, погоди. Тут что-то, может, не хватает. Вот эти, смотри, на месте. Да. Предохранитель. А что, хотел напугать? Видишь, там 12. Функционирует что-то. 12. Ну-ка, попробуй завести. Не приходит этого. О! Что это? А, там под рулем же она, да, выключается. Выключил вообще? Не-не, ток не идет на стартер. Не, есть. Да, не приходит, Рома, на стартер. Плюсовой номер, ой, этот. Аккума, она же должна постоянка туда быть. Да. Нет, И один постоянка контрольный. есть. А контрольный не контролится, да? Что? Вот, я пошевелил, и что-то заработало. Попробуй. Они тут, видишь, окислились, поди, все уже. Вот должен гореть. Ну-ка, Рома, давай еще раз. Есть. Это вот здесь не доходит. Окислилось. Водичку, да, да? Стакан воды надо взять. Ну-ка, заново попробуй. Выключи пока. Массу или все? Просто выключи. Тут тоже. Все, блин, Ну-ка, Ром, попробуй еще раз. волика нет. Еще раз. Да, пошла немножко. Еще раз давай. Не хватает минуса, мне кажется, это мотор, кузов. Делай. Потому что я его вообще нигде не увидел. Сейчас попробуем, знаешь что? Хотя так надо, чтобы она сама крутила. Сейчас я тот возьму напрямую. Смысла нет скручивать, значит. Где это штукенция? Надо в остальных горшках смотреть. Так же. Везде по 3, блядь. Где
3,5 во втором. Зачем тереть везде? Ага. Хорош. Что-то я не понял юмора. Чё? Последнего вообще нет. Как так? Не знаю. Может, фигово поставил? Я хочу сейчас проверить. Вообще не идет. Вообще нет. Так это хуёво. Надо, чтобы 20 очков нахуярило. Аж мотор разорвало нахуй. Что делать? Все? Капиталка? Сразу такие отошли на всякий случай. Это ж не карбюратор, что ты делаешь? Наполовину? Полностью закрой. Слышал такой бульк? Булькнул в этот. Сюда, вправо-обратно. Ну это потому что дохуя газа. Товарищ начальник, можете сказать пару слов о том, что сейчас происходит и что мы сделали? Из России, ебаный. Свечку достаем. Ну, а в целом описать ситуацию. Спорно. С каким порно? Чувство. У вас что происходит? Что тут происходит? Ёбань в реальном времени? Рыбка ловись. В общем, раз начальник нихуя не разговорчивый, опишу вкратце ситуацию. Вчера Это пиздец. вечером мы нашли искру на данном автомобиле. Пытались вечером запустить. У нас сел аккумулятор, мы оставили это дело на сегодня. Короче, мы нашли искру, но у нас сел вчера аккумулятор, и поэтому мы оставили это на сегодня. Сегодня идет схватывание мотора, он схватывает, но не заводит. И проверяем все. Когда надо разбирать газель, блядь, кто-то веселится. Нет, не надо. Через 2 дня еще раз завели. Дело в том, что с 3-го в 4-й цилиндр идет воздух, вода перемешивается с маслом. Короче, все очень плохо. Поэтому мы же сейчас полностью разбираем мозги и мотор. Переберем части. 15. Ты, блядь, что, нахуй, в церковь собрал? Такие слова говоришь. Это ЗМЗ. Ты тут можешь смело на 10 умножать, нахуй. Да ладно тебе. Вы знаете, 100 раз так делал. Если бы мы в первый день этим занялись, уже бы собирали. Мы бы уже тормоза сцепления сегодня возвращали бы. И вечером бы уже даже катались на ней. Ну, мы хоть поняли это не через 10 лет. Ну почему он 10 лет не заводилась, мы на второй день поняли. Да. А на 4-й день поняли, что Пизда ему. Ты на фильтр нахуй набрызгал, короче.
А чё? На фильтр. Какой? Да вон, видишь? Масляный. Ну он, смотри, он, видишь, мокрый. Да мне девушке нравится. И он, я думал, ты по фильтру. И он, короче, как новый. Да? Посмотри. Ух, так это бензин. Зачем? Сонный, конечно. Вчера, короче, скинули мотор, разобрали, сняли голову. Естественно, надо притирать, надо это все там как положено к токарю, понятно, но у нас в Забайкальске с этим проблемы. В плане того, что его и вообще здесь этого ничего нет. Поэтому нам подручными способами мы вытянули все это дело. Короче, что мы делали? Вон, Ром, подай, пожалуйста, камень. Короче, все раскидали, все запчасти всегда как сказать, в том же порядке снимали, записывайте, вон, подсними, видишь, где, что, откуда, куда, в какую сторону, чтобы все на место. Подписано, конечно, Чтобы на место все поставить, потому что там канавки уже выточены под свое каждое, чтобы не... Это я вчера писал, хуйней страдал. Рома развлекался, да? Вот смотри, вот в магазине в строительном камень берешь. Он, конечно, грубоватый, согласен, но нет другой возможности. Камнем он обязательно должен быть ровным. Посмотрели на поверхность, куда-нибудь на прямое положили, где 100%. Ну мы на плитку вчера прям. Да, на плитке проверили, на вот, допустим, на листе там, панели проверили, все нормально. В общем, камнем, поступательными движениями, короче, на одном месте не шоркаем, выравниваем. Здесь был уже скач вчера, ямы дикие. Конечно, в процессе было уебано 3 пальца, нахуй. Да, 3 пальца, очень аккуратно, смотрите момент, вот это вот так шоркаете, она маленькая. И вот это вот каемки у них края, они становятся как лезвие, когда вот этим точишь диском. И вот она раз, хуяк зажевывает, ты запиливаешь, и вот нахуй. Я 2 раза, 3 даже ударил. Ты тоже, да, втащил? Я уебался, ебать. Я тоже, да, втащил нахуй палец. Все, но это грубоватый диск, но когда же скач, им надо снимать, потому что вы там 120-кой будете, блядь,
весь день стоят шоркать, и не факт, что вы шоркаете. Диском вот этим камнем постоянно прокручиваешь его и всю плоскость обязательно идешь. Но это подручный, это мы рассказываем именно о подручных, гаражный, так сказать, метод быстрый, чтобы это все исправить, поправить. Конечно, лучше к токарю, тут вопросов нету. Камнем выточили, потом, допустим, берем, все, поверхность мы выровняли, берем ровную фанерку, еще что-нибудь. Что мы 120-кой шоркали? Сначала 120, потом 240. Да, 120-ку сначала сюда лист берем, прямо ложим и погнали. Все, то же самое, вышаркиваем, перебиваем риску, то есть здесь крупная от камня. Мы перебили ее, все, она у нас, как сказать, перебилась от 120-ки. Потом можно 240-ю мы взяли, тиранули 240-й, чтобы еще подзалезать. Где-то, если там вот, допустим, подсними поближе, там будет видно, нет? Допустим, видишь, типа вот остались от камня, да, грубоватые вот эти вот места. видно, смотри. Да, то есть это не критично. Это мелочи, это не критично. Вообще, конечно, нежелательно, но роли это никакой не сыграет, это уже проверено. Да. Обожмется прокладка. Да. Главное, что у нас поверхность теперь ровная была, потому что крутем много, здесь были ямы. Для проверки где-то тут тусовалась, короче, линейку берешь хорошую, аккуратную, не затроченную, ставишь уголок, допустим, и смотришь там на просветы, диагональ смотришь все это дело. Короче, все, поверхность выровняли. Что следующее? У нас была проблема, сейчас я достану какой-нибудь, с клапанами. То есть, ну тоже, они все засорные были в усмерть. Сейчас уже, видишь, притертое все. Что делается? Делается все элементарно, просто тоже подручный, да, способ. Много вариантов, но мы вот, как сказать, удобно, немножко долго, но удобно. Сосок в шиномонтажке или где, 50 рублей. Его берем горячий клей. Ну, клей-пистолет. Да, клей-пистолет. Все, сюда или вот сюда нанесли побольше, пожирнее, не жалейте. Хуякс, более-менее ровно выставили, более-менее. Приклеили. Все, на горячий клей оно приклеилось. Почему лучше это, чем болт? Это резинка, она играет, и потому что ты идеально ровно не приклеишь все равно. Она немножко играет на шуруповерте, это не чувствуется, то есть он спокойно тянет. Если будет болт, он будет постоянно выбивать, отрывать его. То есть ты приклеил все это дело, все, потом шурик прям вот затянул, зажал. Все, и вот такая история получается. Все. Дай-ка я сюда встану. У тебя вот он приклеенный здесь этим горячим клеем. Все, взяли в магазине пасту, да, тут, допустим, двухшаговая, крупнозернистая, мелкозернистая. На краешек нанесли со всех сторон, сначала крупняк, воткнули и погнали. То есть его туда придавливаешь, ты можешь регулировать, он просто приклеенный, ты сам его туда-сюда, короче, регулируешь. Все, и погнал, шоркаешь, короче, и притираешь. Соответственно, все 12. Да, как Ой, 12. пиздобол 16. Пиздобол! Все 16 даков, то есть сначала в 2 шага мелкозернистый, потом, точнее крупный, потом мелкой. Все их притерли, чистенько все. И, допустим, на вот это газелевский, башка газелевская, на выпуске неудобно смотреть, а на впуске удобно. Здесь окна как раз напротив клапанов. Мы посадили, туда смотрим, да, сюда светим, и видно прекрасно. То есть, ну, щели остались, не остались, то есть как раз контролировать этот процесс можно. На выпуске неудобно, но мы тут чисто по посадочному видно, что оно выширкалось, не выширкалось. Все это дело притирается в 2 шага каждая. Единственное, что говорю, немножко момент долго, это надо каждую приклеить, в 2 шага сделать, каждую приклеить. То есть, ну, если есть лишние монеты, сразу можно таких штучек 5 взял, на одну сторону все проклеил их, так будет быстрее вдвоем. Ну, если надо быстрее, но, типа, куда торопиться-то особо не. Да, если есть время, то по одной. То есть тебе, в принципе, вчера переклеиваешь. 2 часа хватило. 2 часа, да, ушло на 2-2,5, наверное. Ну, пока я все это это делал, ты как раз все сделал. Все, короче, притерли. Голову тоже притерли, клапана. То есть все, башка помыта, ну, более-менее относительно вымыта внутри все. Сегодня нужно нам еще, я думаю, зачистить голову. Нет, Но- голову мы зачистили. Блок. Но немного ширкануть, я думаю, можно. Да, потому что чисто блок- 240. Блок не ведет, да, 240-й дощечкой достаточно будет, потому что блок не ведет
как правило, чтобы блок повело, это надо очень постараться, это обычно голову ведет. Хочешь покажу? Чё? Газель, вон, Соболь. Сейчас покажу, как это надо делать. Ну что, блок повело. Иди ты! Его, короче, тоже поверхность натираем. Да, 120-й, 240-й, камнем точно не надо, потому что камень грубый очень. Все? Соответственно, все сразу же при сборке садится на новый ремкомплект. Да, Новый обязательно. комплект прокладок, абсолютно Да, все да. меняется. Все сальники, на выпускном резинки, коллекторе, на все выпускном новое, коллекторе потому что все меняется. тем более тачка 10 лет простояла, она высохла, все нахрен. Все это дело собирается потом потихонечку. А, кстати, мы говорили, да, почему это, что было? Нет, ты не сказал. Мы разобрали-то почему, естественно, что, во-первых, в первых 3 цилиндрах компрессия, первых 2 слабая, в третьем вообще там, что-то 3, что ли, очка В давило. каком? В третьем. Да, мало. Еле-еле. В 4-м ее вообще не было. Вот, и компрессии. Мы думали, кольца залегли. Но, судя по всему, это было дело в клапанах. И Ну и прокладки тоже. второй момент, что прокладка, она получается у нас в тосол, воздух-то в тосол весь давило. В тосол, в клапана. И Скажи то, что при съеме головы у нас в 4-м цилиндре вода была. да, ну вот она, потому что с тосолом связано, а мы вместо тосола на проверку воду заливали. Открыли, да, там вода была. То есть, ну вот она. Хана, короче, тут момент такой вот прокладки, притирки, все это дело. А еще нам говорили то, что когда 10 лет назад машину вскипятнули, это все подкидывали, это все ремонтировали. Да. А судя по нашему, ну, как мы разобрали, смотрим, судя по всему, там нихуя не подкидывали и нихуя не ремонтировали. Да. Не, они знаешь, что сделали? Они подняли прокладку, ну, поставили, Ну, чисто это... обжали, да. Ну, это Но не они ремонт, блядь. машину-то вскипятили не просто так, ну, она закипела и все. Нет, они ее кипятили, потому что бошку-то Она очень деформировала душевно. Да. Или это вода? Здравствуйте. Всего-то 2 дня прошло. Вот смотри, он упадет же, блядь, кому-нибудь на ногу. Надо, Ты его не трогаешь, чтобы он не короче, сейчас, что надо рассказать, что мы сделали. Мы, короче, все почистили, все помыли. Поршень мы уже на место поставили. Ремкомплект с сальниками, с прокладками к нам пришел. Сука, не снимается. О! Чуть не упал с ним вместе. Жалко, конечно. Носом туда. Так, это мы, говорю, собрали, ремкомплект пришел. Сейчас надо что, вот это тоже, в принципе, готово продуть только. В коробке сейчас Ромка сразу масло поменяет. В принципе, все детали помыты, почищены, приготовлены. И надо собирать, поменять здесь масло сразу в коробке, свежее залить. И все собирать обратно.
оставишь? Хуёвые, на хуёвые. На выход. Хуёвые? Это хуёвые. Точно? Точно. Чё? Пару дней спустя, что мы сделали? Движок, значит, мы полностью собрали. Наши капиталки. С коробкой все сразу туда воткнули, поставили. Компрессии не было во втором. Все нормально везде, во втором вообще нет. Ну, естественно, мы сразу поняли, что дело у нас это в этих компенсаторах. Компенсаторы мы впускные оба поменяли, все, компрессия появилась. Все мы собрали, мы завели. С трудом, опять же, но завели. То есть стабильной работы у нее не было. Также она плохо себя вообще чувствовала. Сама не заводилась. Сделали что? Еще вспомнили, что на впускном, ну когда мы ставили, на впускном коллекторе там прокладка чуть-чуть не так. Вот, как бы мы обратили внимание, но что-то как-то мы поставили. Вот. Поставили. И сегодня об этом, соответственно, вспомнили. Прокладку я сегодня поменял. Ну и поменяли датчик холостого хода на инжектор. Потому что все, что можно было, нельзя было, мы все поменяли.